Здравствуйте. Пригнали мне автомобиль Ford Focus 1.6 для того, чтобы я отрегулировал клапана, проверил состояние распредвалов. По информации от владельца я выяснил, что 20 тысяч назад делался капитальный ремонт двигателя. Не в Киеве, а в другом месте. Итак, на видео вы сейчас можете увидеть, как работает двигатель. А ну чуть больше обороты. А ну еще газните чуть-чуть.